самый непринужденный блог в интернете "Алкоголик 120%" начинает свое вещание э, на блоге TomFarBlog.blogspot.com. Здесь мы расскажем вам о продуктах э, для веб-программирования. -э, э, значит, э, самыми распространенными продуктами являются Joomla, WordPress, Delphi, Drupal. E, э, да их много. PHPBB как форум. Э, третьей версии но сегодня хотелось бы упомянуть пакет тудой планировщик задач для малых предприятий похожий чем то на Exchange сервер от Microsoft. конечно с него вы почту отправлять не сможете для этого заведите корпоративную почту но планировать задачи записывать контакты вы сможете с помощью него на этом все. Бредогенератор Том Фар добрался и до вас.